Всем привет, с вами снова я, Черный Чел. Сегодня мы играем в Майнкрафт. Так как с красным шариком его уже надоел, сегодня записываем другую игру. Если что, в Майнкрафте будет несколько серий нашего прохождения. И это только первая серия. Мы, наверное, тут только дом построим. Но, может быть, в шахту сходим. Ну так, по мелочи, за углем. Если повезет, железо найдем. Вот. Но построить дом это еще и от спавна зависит. Потому что вот я дом всегда строю на равнинах. Другие места я просто не признаю для стройки дома. И поэтому дом еще и от спавна зависит. Возможно, мы сегодня дома не будем строить. Мы создаем новый. Так. 4. Сохранение инвентаря. Из допов. Давай из допов карту возьмем. Так, ну все остальное, все, погнали, запускаем. Угу. Тут у нас пока загружаются игры подсказки, которые никто не читает. Хотя я их читаю, но я их также читаю, когда мир долго грузится, так, чтобы от скуки не сдохнуть. Ну ладно, мир уже скоро запустится, надеемся на это. Да, уже долго он грузится. А на паузу я поставить не могу, потому что у меня уже был опыт снятия видео про Майнкрафт. Там я на паузу поставил и все. Камера пропала. Поэтому простите, но вам придется это терпеть. Мы почти уже запустились. Выжить. Сейчас мир прогрузится, я... Ё-моё, зря я бонусный сундук не взял. Тут я в пустыне заспавнился. У нас даже первоначальных инструментов не будет. Так, ладно. Давай посмотрим, может быть, на карте я найду выход из этой пустыни. Или хотя бы деревню найду. Что? Ё-моё, я серьезно нашел деревню. Это хорошо. Тут можно и пожить. Ну не, жить мы тут не будем. Мы просто немного полутаемся и все. Так, забираем кровать. Забираем верстак. Извините, если вам не нужны, мы в пустыне. Тут нет деревьев. Давай еще по сундукам полазим. Уйдем. Здорово. Ладно. Так, тут у нас тоже сундука нет. Тут, по-моему, тоже сундука нету. Ну, только кровати. Где сундуки? У жителей в доме только кровати. А вот сундук наконец-то. Так, ну давай забираем хлеб, забираем пшену.
Это наша еда на первое время, а может быть и не всегда, потому что мало ли. Хотя не, на первое время выход из этой пустыни же есть. Так, все, ну, мне в принципе этого достаточно. Поэтому деревня пока. Что мне градки еще обворую. Все. Все. Деревня пока. Теперь голема мы также трогать не будем, пускай живет. Да, у нас железа не будет, но это пофиг. Какой нам смысл вот это от железа? Это же все равно один песок. Так, мы уже немного проголодались, но нет. Я буду немного экономить еду. Я буду экономить еду. О, мы походу нашли выход из деревни. Ой, из пустыни. Да, мы нашли выход из пустыни. Но все равно для дома это место не подходит. Не подходит. Овечки. Овечки, овечки, овечки. Вы нам нужны. Нам нужны. Кровать. Овечки, иди сюда, нам кровать нужна. Все, у нас есть одна шерсть. А нам нужны 3. Где бы нам еще найти шерсть? Непонятно. Ну, слушайте, уже, знаете, выбрались. А, стоп, а зачем нам шерсть? У нас же есть кровать, тоже листы били. Ну, короче, сейчас мы добудем немного камушка, добудем железка. И, наверное, все, видео кончается, потому что... Не, ну реально... Но там еще местность, я думаю, надо будет искать. Это все долго. Все, мы добудем камни, может быть, уголька, если найдем. Ну так просто. Ну что, думаю, нам столько хватит. Ой, это собака. Это один из новых видов собак. Мы вот с братом в Майнкрафт играем тоже вместе. У него... Так, просто так не скрафтим. Так, ну мы крафтим, получается, кирку, меч. Ой, топор, вернее, и лопату. Что, добудем камушка? Штук 40, наверное. Сейчас я изменю карту на камень. Нам 40 камней надо, чтобы, ну, печку скрафтить, там, инструменты каменные. Но вообще я чаще всего, когда играю в Майнкрафт, я инструменты до талого добиваю. То есть вот начал я копать камень, не буду его копать, пока кирка не сломается. Но это тоже не очень хорошо, потому что деревянная кирка, например, еще и может уголь добыть. Хотя я думаю нам... Хотя нет, вы все-таки 40 добывать. Хотела сказать, что нам хватит 30, но все-таки нет. 40. Все, у нас 40 камня.
квартиру убираемся. Не понял. Главное вот не провалиться. Так, все, нам уже пора поесть. Но на еде мы будем жестко экономить. То есть мы будем... Так, все, хватит. Так, все, крафтим. Себе печку. Палку еще немного. Топор. Кирка. Ну и пока все.